Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллахи вассалату вассаламу аля расулиллах, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Дорогие мусульмане, в преддверии великого праздника Идуль-Адха, это праздник жертвоприношения, как называют его в народе Курбан-Байрам. Это величайший праздник, и это один из двух великих праздников в году у мусульман. Этот праздник, он связан с тем, что мусульмане приносят в жертву жертвенное животное для того, чтобы получить благословение, баракат в этом мире и в той вечной жизни, увидеть вознаграждение и милость Всевышнего. Ид-аль-Адха – это одно из главных религиозных торжеств, напоминающее мусульманам о преданности человека Богу и о милости Всевышнего. Аллах, Он создал разных животных. Некоторые для работы, других для езды, а некоторых и для того, чтобы люди питались мясом этого животного. Аллах Всевышний об этом даровал нам знать и в Коране, и в изречении пророка, алейхиссалату вассалам, об этом сказано. Этот праздник, он показывает величие ислама в том, что мусульмане, они готовы принести в жертву то, что Аллах повелел, и то, что Аллах возложил на них. Мусульмане в этот день вспоминают торжеству пророка Ибрахима, алейхиссалям, ходят в мечети и раздают милостыню нуждающимся людям. Это великая сунна, которая возвысилась и возвращается к величайшему пророку и праотцу пророков. Это пророк Ибрахим, алейхиссалям. Почему я говорю про отцу? То есть от его двух сыновей, которые тоже были пророки, Исмаиль и Исхак, пошли колеи других пророков. До пророка Муса, Иса, а вторая колея от Исмаиля до пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалам. И пророк Ибрахим, как известно, он был одним из самых великих терпеливых пророков. И по почетности он на втором месте после пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалам. Любой сон – это откровение для пророка. То есть, если пророк видит сон, это для него откровение, как и откровение, которое приносит ангел Джибриль, алейхиссалам, от Всевышнего, а также напрямую в сердце. То есть, пути разные. Откровения для пророков от Всевышнего. И пророк Ибрахим, алейхиссалам, увидел сон, что он приносит жертву Исмаиля, своего сына, алейхиссалам. И сказано, что он даже не колебался, выполнить повеление или нет, потому что он знал, что в этом есть мудрость, и в этом есть большое благо. И он сказал сыну: собирайся, мы пойдем приносить в жертву курбан. Они взяли веревку, нож и пошли в горы. Когда дошли до места назначения, сказано, что Исмаиль спросил, алейхиссалам, у отца: где же курбан, где жертвенное животное? Тогда он сказал: «О сын мой, Аллах повелел принести в жертву тебя». Исмаиль, так как он тоже был из благочестивых, естественно, из пророков, он тоже сказал, что мы выполним повеление Аллаха, я тебе помогу выполнить его, даже не колебался. Настолько у них были сердца полностью покорные Всевышнему, полностью подчиненные Всевышнему, даже не было колебания. Но он сказал: привяжи руки покрепче и огради свою одежду от крови, и режь острым ножом, так как подобает, чтобы я ушел из жизни достойно, как подобает, и не было именно такого, что нож прошелся неправильно и было тяжело. Пророк Ибрахим, алейхиссалам, сказано, прослезился и сказал: хвала Аллаху, который даровал мне такого терпеливого сына, который помогает мне выполнять повеление его. И он начал резать, и сказано, не смог. Несколько раз попробовал, и никакого вреда нож не наносил. И сказано, что пророк Исмаиль, алейхиссалам, сказал: ударом закали меня, чтобы выполнить повеление Аллаха. И тогда пророк Ибрахим, алейхиссалам, нанес удар, нож отскочил, не навредил ему. И сказано, он был настолько острым, что ударился о камень, камень раскололся. И в этот момент они увидели, как появился ангел Джибриль, алейхиссалам, принес красивого барашку. И сказал: ты хотел принести в жертву сына,
для выполнения повеления Аллаха, но Аллах заменил тебе жертвенным животным и отдал для того, чтобы принести в жертву овцу. И пророк Ибрахим, алейхиссалам, принес жертву овцу, и было выполнено повеление Аллаха. Эта история доказывает людям, насколько были пророки терпеливы и покорны Аллаху, не сомневаясь. Также в этой истории есть доказательство тому, что Аллах всезнающий и всемогущий. Доказательство в этом есть то, что Создатель всего Аллах. Такой острый нож не смог навредить коже, а когда ударился о твердый камень, расколол его. Это означает, что если Аллах хотел, чтобы резание или раскол был, то это тогда только будет. Не будет происходить лишь потому, что острый нож. Также в этой истории нужно быть внимательным. Нельзя думать, что Аллах проверял, то есть не знал и хотел проверить, что сделает пророк Ибрахим, алейхиссалам. Иначе это будет отрицание всезнания Аллаха. А тот, кто отрицает сифат, атрибут Аллаха всезнания, он Всевышнего не знает. Это заблуждение, будьте внимательны. Поэтому там не было такого, что Аллах проверял, но было испытание, да, это был экзамен, но это не была проверка. Чтобы показать, суть в чем была, показать, что такие великие люди-пророки, что они готовы выполнить даже такие повеления Аллаха. Первые 9 дней – это дни поклонения, дни поста, Зуль-Хиджа – это месяц хаджа. Потом уже 10-й день Зуль-Хиджа и уже другие следующие 3 дня после 10-го – это 4 дня, праздничные дни с 10, 11, 12, 13. Это дни поклонения тоже, принесения в жертву животных. А до них, которые 9 дней, включая день Арафата, это дни соблюдения, дни поста. Всевышний одаривает своих любимых рабов особыми днями, дабы они могли увеличить свои благие деяния. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, засвидетельствовал, что это лучшие дни на этом свете, побудив совершать благое в эти дни. Всевышний поклялся этими 10 днями, и этого достаточно, чтобы понять величие этих дней. Сказано в Коране: «Астаизу биллах, валь фаджр, валаялин ашр». Аллах клянется ранним утром, а также клянется 10 ночами. Ученые сказали, что это 10 ночей, ночи Зуль-Хиджа, и дни, которые после них. То есть это дни поклонения. Если Аллах поклялся чем-то в Коране, то это величие этого, чем Он поклялся. Эти великие дни, ученые сказали, лучше проводить в соблюдении. 9 дней поститься, включая Арафат. Если он не может до Арафата, то хотя бы день Арафата пусть пропастится. Это сунна муаккада. Пророк, алейхиссалату вассалам, утвержденно сказал, что поститесь, так как день Арафата – это самый лучший день. И тот, кто постился в день Арафата, сказано, что ему прощаются грехи, которые были в прошлом году, и в предыдущем году то, что он совершит, тоже прощаются, так как день Арафат – афдалуль айям сказано. Самые лучшие дни Йоуму Арафа – это самый лучший день, день Арафата вообще в году. Верующему надлежит искренне раскаяться и твердо вознамериться вернуться ко Всевышнему. Покаяние, спасение верующего в этом мире и вечном. Как поклоняться остальные дни? Помимо того, что можно поститься, желательно поститься, это чтение Корана, получение знаний, передавание знаний. Эти 9 дней нужно проводить в соблюдении, в джамаате, в коллективе, выполнять намазы, выстаивать ночи, естественно, так как эти ночи, они, как мы сказали в Коране, они возвеличены. Тот, кто их будет выстаивать, там особенное вознаграждение, особенная милость от Всевышнего в этих ночах и в этих днях. День Арафа – это самый великий день большого паломничества, день прощения грехов, освобождения от ада. Было бы достаточно одного дня Арафа, чтобы эти 10 дней Зуль-Хиджи считались великими. День Арафат – это день, когда
в хаджи находятся мусульмане, паломники и выполняют на самом деле, великую обязанность в исламе. Это, так скажем, целая медресе. Выполнять хадж – это воспитывать в человеке терпение, культуру, нравственность. Много вопросов. Помимо того, что он выполняет обязательства, это целая медресе. Это целое место обучения. Кто имеет возможность, поедет. И он будет выполнять именно жертвенное животное, приносить жертву там, в хаджи. Тот, кто дома, он дома. Если человек находится в хаджи, он не будет поститься Арафат, чтобы больше было сил соблюдать для намазов, для дуа. Если он вне хаджа, то утвержденная сунна поститься день Арафата. Поэтому, дорогие мусульмане, наблюдайте, смотрите, когда начинаются дни, когда день Арафата наступит. Эти дни являются милостью Всевышнего и даром для рабов, шансом для приобретения вознаграждения, которое невозможно приобрести в остальные дни. Необходимо приложить максимум усилий для увеличения поклонения в них. Праведные предшественники возвеличивали 3 десятка, последние 10 дней Рамадана, первые 10 дней Зуль-Хиджи и первые 10 дней месяца Мухаррам. День праздника. День праздника – это для нас великое событие. День праздника мы выполняем салатуль-Ид, это праздничную молитву. И только после намаза салатуль-Ид мы приносим уже в жертву животное. Сюда можно включить овцу, козу, корову, верблюда. Там есть свои условия. То есть овца или баран, он должен быть год минимум, по нашей школе имама Аш-Шафии. Если коза 2 года, если корова, бычок или же тёлка, то это уже тоже 2 и более. Если верблюд, то 5 лет. И там уже разделение на одну семью, на один дом, один баран. Или одна коза. Если это корова, там уже можно делать 7 частей, то есть на 7 семей, на 7 домов, на 7 людей. То есть делать уже частями. И нужно приносить жертвенное животное. И сказано, в эти дни произносится такбир праздничный, после каждого намаза, до намаза. То есть праздничные такбиры произносятся перед жертвенным животным. Тоже произносится праздничный такбир. И режется животное с намерением, чтобы Аллах дал вместо жертвенного животного этой семье, этому дому счастье в этом году, который идет к нам навстречу. Дал ему баракат, благо, защиту семьи от болезней, от бедности и тому подобное. Поэтому не упустите эту великую сунну пророка, алейхиссалату вассалям, и выполните ее. Принесите в жертву жертвенное животное по возможности. В любом случае, это есть огромный баракат, вознаграждение и в мирских вопросах, и в той вечной жизни. В день праздника и последующие 3 дня, именно Зуль-Хиджа, 10 Зуль-Хиджа, 11, 12, 13, поститься харам, поститься нельзя. День праздника – это день кушания, разговения, как сказал пророк, алейхиссалату вассалам, и поститься в принципе нельзя, никакой пост, не обязательный, не желательный. И до этих 4 дней, до праздничных дней, поститься можно все 9 дней, кто хочет, у кого есть возможность, есть огромное вознаграждение, но как минимум 9-й день, день Арафата. Поэтому, дорогие мусульмане, я заранее хочу поздравить мусульман с этим великим праздником. Пусть Аллах даст нам баракат, благо выполнить эти обязательства, как подобает, как нужно следовать сунне пророка Ибрахима, алейхиссалам, и сунне нашего пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалам, как подобает, как нужно. Акулу хаза ва астагфируллаха ли ва лакум.